рев мотоциклов, невероятные прыжки – все это атрибуты третьего этапа чемпионата Республики Башкортостан по мотокроссу, который 15 июня прошел в Демском районе города Уфы. Демский район традиционно принимает два этапа чемпионата и Кубка Республики Башкортостан по мотокроссу. Это в июне месяце, ко дню России, ко дню города Идян Салават Юлаева. И в октябре мы традиционно проводим финальный этап, где все участники у нас заканчивают сезон, и мы здесь награждаем победителей. Поэтому мы вот в эти два месяца, конечно же, живем мотоспортом, район живет мотоспортом. Уже практически 10 лет мы проводим на этой трассе соревнования, этапы Кубка Республики Бурстан по мотоциклетному кроссу. Значит, на соревнованиях участвуют от 5-летнего возраста. Они участвуют 50 и 65 кубических сантиметров. И есть даже спортсмены, которые ветераны где-то около 50-54 лет. Ситуация развития мотоспорта в республике очень радует. За два прошедших года мы заняли лидирующую позицию по развитию. На сегодняшний день у нас есть самая большая школа подготовки резерва в России. Мы надеемся наши силы наращивать и развивать мотоспорт не только в городе Уфе, но и в городах республики.